Всем привет! Сегодня на распаковке у нас две посылки. Будем относить одну к электронике, другую к бытовым, а обе они могут пригодиться в спорте. Я их заказал для велосипеда, для занятий велосипедным спортом, то есть для велопрогулок и так далее. Вот здесь у нас находится фонарик, вот такой же. Я уже такой выигрывал. Очень хороший фонарик. Имеет режимы слабый, стробоскоп и сильный. На аккумуляторах 18650. Вот. Давайте вскроем ее и посмотрим. Трек номера не было. Продавец написал какой-то ID и какой-то номер непонятный. Вот. Указал, что это подарок. Я оценил в $1. На аукционе был выигран за 132 рубля. 24 дня в пути. Прошу прощения за мой голос. Я простудился. Вот. Поэтому извините. Да. Вот такой же. Так, давайте посмотрим. Также зум есть. Вот. Резиновое колечко. Так, давайте аккумулятор поставим. Так. Я уже забыл, как аккумулятор сюда ставится. Сейчас посмотрим здесь. Угу. Вот так вот. Плюсом вовнутрь. Из сплава какого-то алюминия, я так понимаю. Так, не работает. Так, давайте вытащим аккумулятор вот с этого. То есть вы видите, да, что он работает. Но это больше не для вас, а если вдруг продавец выслал нерабочий аккумулятор, этот фонарик. Так, здесь у нас также линза, сам светодиодный модуль. Не работает. Так, ну давайте попробуем поменять местами. Может, у него полярность изменилась. Я что-то сомневаюсь. Фирма одна и та же. Не работает. Нет, не работает. Продавец получит спор. Ага, вот заработал. Что-то там с контактом было. Спор отменяется. Вот такой вот фонарик. Его, как я говорил, дополнительный. У меня есть крепление. На распаковке тоже было. Как вспомогательный основной фаре на велосипеде. Ну и так. Или для дома, для машины. Очень хороший. Единственное, что надо будет докупить. Сейчас я покажу. Это вот такая же зарядочка. Вот. Для зарядки таких аккумуляторов. Ну или у кого другая есть. Подходит только в евровилку, он не подходит. Приходится пользоваться тройником или обычной розеткой. То есть вот такой вот переходник. Ссылку на него я положу тоже. В распаковках его не было. Это было куплено еще до того, как я снимал видео. Так, вот такой вот
фонарик. Так, напомню, был выигран за 132 рубля, в пути 24 дня находился. Вот самая интересная, на мой взгляд, посылка. Это у нас Bluetooth наушники фирмы Away A920BL, то есть Bluetooth. Они тоже были выиграны в аукционе за 1000 рублей. Когда я их хотел приобрести на Алиэкспрессе, в Гербесте вообще не говорю, там цены космические, дешевле 1300 с хорошим рейтингом не было вообще. То есть можно было там за 1100, за 1200 купить, ну, малоизвестных продавцов, то есть с маленьким рейтингом. Вот. Здесь тоже я сомневался, что рейтинг у человека хороший. Ну, аукцион, там обязанность твоя выкупить. Оценил он их в $3. Вот. В пути неизвестно сколько, трек номера он не дал. Я ему писал, он говорит, ждите. Ну, срок стоит до какого. Мне все равно, думаю. Спорт ты все равно получишь, если вдруг не придет. То есть вот так вот запаковано. Вот посмотрите. У меня есть сомнение, что возможно она вскрывалась. Вот. Давайте посмотрим, хотя я не утверждаю это. Ну да. Вот он смайлик. Пакет пустой. За это продавец получит отзыв положительный. То есть молодец. Почему заказал именно Away? Хотел другие, но там басы были написаны у некоторых. Не помню какие там. Я много смотрел наушников. Вот. И выбор на Away фирму. Так что можно проверить их на фирменном сайте. Тут, наверное, стирается штрих. Вот, люди писали, что очень хороший звук. Ну, не сказать, что там меломаны там будут в восторге, но все-таки. Вот, здесь у нас такая вот упаковочка на магнитиках, как вы видите. Версия Bluetooth наушников 4.0 HD аудио. То есть на двух можно устройствах подключиться, ну и слушать от двух, я так понимаю. Да. И это интеллигентное шумоподавление. Так, музыка 6 часов. Время разговоров 6 часов. В режиме ожидания 120. Ну, не знаю, что это. Language tips. Какие-то сообщения голосовые, я так понимаю. Так. Здесь 200 часов уже почему-то написано. А здесь 4. Странно. Сами себе противоречат. Так, все запаковано. До 10 метров, короче. Дистанция от устройства. От минус 20 до плюс 60 работы. Время зарядки 1 час. Так, ну давайте вскроем, посмотрим. Как вы видите, отметочка стоит красного цвета. То есть вот как на картинке указан. Ну, хотел я черных все, чтобы были. Но в лоте только были вот такие. Да, кстати, забыл. Здесь у нас еще неодимые магнитики. Это для того, чтобы вокруг шеи, и они соединяются. Ну, давайте откроем, посмотрим.
Тест на них будет немножко попозже. То есть вы видите, да, здесь магнитики еще. Вот. 2 штуки. У меня было видео на распаковке неодимые магниты. Там один в подарок. Как я говорил, на отверточку можно цеплять или еще куда-нибудь. Вот такой мануальчик. Довольно-таки длинный. Вот, посмотрите. На английском и на китайском языке. Так. Комплектацию сейчас посмотрим. Теперь на велосипеде буду кататься с музыкой. Я катался тоже с музыкой, но просто провода торчали. Так, вот такой у нас кабель лапша фирменный Away Design. Вот. Амбушюры сменные. Прищепочка вращающаяся Away. Так. Ага. Это, то есть, прошу прощения. Это у нас для того, чтобы продеть эти, и чтобы не слетали вокруг шеи. Ну, пододвинули к шее, чтобы не слетало. Вот эти я все думал для чего, но я так думаю, это рожки для того, чтобы вставлять, в особенности, когда вот уши, вот наушники сами у нас вставляются. Сейчас покажу. Вот как сидят. Это вот в уши вставляется. А эти повыше ушных этих полости, я так думаю, для этого, чтобы не вылетали на ходу. Вот из-за этого вот я и заказывал на велосипеде, потому что, ну, едешь, дороги, во-первых, у нас неровные. Ну и кто вот катается не только по дорогам, по бездорожью, довольно-таки нужная вещь, я думаю. Так, маленькие, большие и средние установлены. Ну, скорее всего, придется поставить самые большие. Потому что, чтобы не вылетали. Так, давайте это уберем. Комплектация хорошая. Упаковка вообще супер. То есть фирма Away, в принципе, радует. Здесь упаковочка такая, бархатистая какая-то поверхность. Сама пластиковая. То есть здесь обычная, а здесь вот бархатистые. Молодцы, китайцы. И упаковка вообще, в принципе, супер. Вот, как я вам говорил, магниты. То есть вокруг шеи вы позанимались, раз, или там остановились, что-то делаете, чтобы они вам не мешали, и защелкнули. Так, давайте попробуем подключим их на своем телефоне. Так, я думаю, тут надо зажать. Так, вот что-то там сказала. Моргает синенький огонек. Включаем Bluetooth. Поиск устройств. Так, нет, это телевизор мой. Не нашел. Не хочет искать. Так, секунду, сейчас в инструкции посмотрю, и мы с вами продолжим. Так, давайте продолжим. Немножко изучил инструкцию. Для того, чтобы нам законнектить их,
надо зажать не менее 4 секунд. Если мы просто нажимаем, горит синий светодиодик. Вот. Когда 4 секунды удерживаете, вот видите, да, светодиодик моргает синим, красным. Вот тогда он будет коннектиться. Вот он их нашел. Соединяем. Все. Соединился. И сейчас я послушаю. Ну что сказать, не сказать, что там бас какой-то там, как от проводных наушников. Здесь такого нету. Вот я сейчас даже поставил увеличение баса на обычных вот эффектах. Он... Так, может это музыка просто такая? Но нет, это, я думаю, не столько у него там басы. А, вот тут еще можно прибавить. Я что-то забыл даже. Сейчас, секунду. Звук, громкость я прибавил. Да, звук приемлемый в них. Басы, сказать. То, что там супер какие-то там валят, прям нет такого. Вот, на отдельный обзор на них сделаю. Похожу с ними, когда выздоровлю. Вот, и вам сниму про них видео полностью. Еще забыл показать то, что здесь вот резиновая заглушка. Вот сюда микро USB. Батарея я не помню, насколько у нас в ней установлена. Не указано. Если что, в обзоре уточню, скажу. Вот. Наушники мне понравились. Сделаны очень качественно. Лапшичка тоже качественно сделан. Вот этот проводок. Соединение все качественное. Ну, в принципе, я даже не жалею то, что красным пришло. Хоть как-то будет отличаться. Так. Ну, наверное, все. Здесь вот еще микрофон есть. Отверстие под микрофон. Вот. Видите, да? Дырочка. Вот, но это все в обзоре. Так что вот такая была сегодня распаковка у нас. Кому понравилось, ставьте лайки. Всем пока.